Костер, палатки и природа. В Каркаралинске состоялся турнир по туристскому многоборью, посвященный 15-летию Астаны. Участие в соревнованиях приняли дети с отклонениями в психическом развитии. Организовал поездку карагандинский филиал общественного объединения Special Olympics. Тему продолжит Любовь Мартынкевич. Вторая. И затягивай. Неправильно. Вот ошибка произошла. Пусть завязывать узлы у ребят получается не сразу, зато есть огромное желание этому научиться. В Каркаралинске в областных соревнованиях приняли участие дети с отклонениями в психическом развитии. Все они состоят в общественном объединении Special Olympics. Для участников это задание оказалось не таким простым. Свои спортивные навыки ребятам предстоит демонстрировать в течение нескольких дней. В Каркаралинске состязаются 6 команд. Важно помнить, что люди с отклонениями в нашем обществе есть, и с ними нужно считаться, заявляют организаторы. Есть дети, которые первый раз выехали за пределы города Караганды. Первый раз те, которые были в лесу, их восхищение, когда они ехали сюда на автобусе, надо было видеть их лица, как они видели, что столько деревьев, что такое лес и вообще как в лесу можно жить. Мне здесь понравилось, здесь очень хорошо, свежий воздух. Привезла мать скоморок, но меня не кусает, классно. Сейчас вот соберемся у костра, будем песни петь. Кто споет лучше, кому приз хороший. По стечению обстоятельств в это же время по соседству сбор проходили школьники и студенты из туристского клуба. Общение между детьми пошло на пользу как для одних, так и для других, считают организаторы. Честно говоря, впервые наблюдаю и считаю, что это очень такое смелое, здоровое решение вывести таких людей на природу, сделать им трассу туристскую, простую, конечно, это, по которой они с удовольствием ходят, учатся, пытаются приобрести новые навыки. Подходим к ним, они подходят, спрашивают, откуда мы, что они делают. Значит, я считаю, это очень здорово, потому что такие дети, они замкнуты в различного рода полузакрытых учреждениях, лечебных учреждениях, и им явно не хватает вот такого общения в обществе. Надо такие мероприятия развивать. По завершении отдыха лучших наградили дипломами. Отличились дети из Сарани, Каркаралинска и подопечные психоневрологического медико-социального учреждения Карагандинской области. Любовь Мартынкевич, Равиль Валеев, 5 канал.